утро, друзья мои, снова Серега на рыбалке. Вот, сегодня погодка такая ветреная, давление в норме, ветер северо-восточный. Сегодня ученик мой ловил рыбу, вот, поймал сегодня вот 3 штучки поймал, 3 язика. Где-то побольше штук 10, наверное, я поймал. Да, хорошенький тоже есть язек. До новых встреч, друзья мои. Вы были с Серегой на рыбалке.